Сейчас я вам расскажу, как сделать полусухую стяжку на вашем проекте. Для этого вы вызываете меня, либо слушайте, что я скажу далее. Вам нужно много песка крупнозернового, цемент марки М500. Обязательно демпферная лента. Смешивайте цемент, песок, воду в нужных пропорциях, будет вкладка. По насосу сейчас подается сама полусухая стяжка. Вот так ее контролируют. После того, как подается раствор, его тщательно растаскивают по всей плоскости и вытягивают правил в нужный маяк. После того, как она подсохнет, на следующий день уже работают вертолетами, чтобы полностью зашлифовать и загладить все бугры и неровности.